Мое поколение, Семен Гудзенко, нас не нужно жалеть, ведь и мы никого б не жалели. Мы пред нашим комбатом, как пред Господом Богом, чистые. На живых порыжели от крови и глины шинели, на могилах у мертвых расцвели голубые цветы. Расцвели и опали, проходит четвертая осень. Наши матери плачут, и ровесницы молча грустят. Мы не знали любви, не изведали счастья ремесел. Нам досталась на долю нелегкая участь солдат. Погодков моих, ни стихов, ни любви, ни покоя. Только сила и зависть. А когда мы вернемся с войны, все долюбим сполна. И напишем, ровесник, такое, что отцами-солдатами будут гордиться сыны. Ну а кто не вернется, кому долюбить не придется. Ну а кто в 45-м первую пулей сражен, зарыдает ровесница, мать на пороге забьется. У погодков моих ни стихов, ни покоя, ни жен. Кто вернется да любит, нет, сердца на это не хватит. И не надо погибшим, чтоб живые любили за них. Нет мужчины в семье, нет детей, нет хозяина в хате. Разве горю такому помогут рыдания живых? Нас не нужно жалеть, ведь и мы никого б не жалели. Кто в атаку ходил, кто делился последним куском, тот поймет эту правду. Она к нам в окопы и щели приходила поспорить ворчливым, охрипшим баском. Пусть живые запомнят, и пусть поколения знают эту взятую с боем суровую правду солдат. И твои костыли, и смертельная рана сквозная, и могилы над Волгой, где тысячи юных лежат. Это наша судьба. Это с ней мы ругались и пели, поднимались в атаку и рвали над Бугом мосты. Нас не нужно жалеть, ведь и мы никого б не жалели. Мы пред нашей Россией в трудное время чисты. А когда мы вернемся, а мы возвратимся с победой. Все как черти упрямы, как люди живучие и злы, пусть нам пиво наварят и мясо нажарят к обеду, чтоб на ножках дубовых повсюду ломились столы. Мы поклонимся в ноги родным и страдавшимся людям. Матерей расцелуем и подруг, что дождались любя. Вот когда мы вернемся и победу штыками добудем, все долюбим, ровесник, и работу найдем для себя.